Я приветствую вас, мои дорогие друзья, представители знака Зодиака Лев на канале Таро Инспирационе. Таро-прогноз и старинный цыганский пасьянс. Ваша судьба со дня на день. Какие события скоро ворвутся буквально в вашу жизнь, я этого не исключаю, возможно и стремительно. Что идет на ваш порог, давайте узнаем. И у нас Плутон совсем недавно, 6 мая, притормозил, уйдя в обратное движение. Он делает эту обратную петлю, или то, что мы называем ретроградом, и это значит для нас, что как минимум до середины октября вернутся к нам некоторые вопросы, которые заставят нас пересмотреть наши убеждения, может быть и мировоззрение. В жизни каждого из нас трансформируется сама по себе система ценностей. Ну давайте узнаем, что это будет значить для вас на короткий срок. Именно возьмем ориентир, конечно, это где-то в течение мая месяца. Итак, события, которые скоро произойдут. Именно больше о событиях нам расскажут карты пасьянса, что для вас, мои дорогие. Смотрите, как здорово. Сразу у нас выпадает значение свеча. Спокойное течение жизни. Вот пусть так и будет. Идем дальше. С чем будут связаны или с кем события? Любовь, мои дорогие. Личная жизнь. Это значение верности, лебедь, искренности чувств, каких-то важных разговоров, которые именно будут касаться жизни личной. Может быть, это в вашем доме, в вашей семье есть какие-то темы. Это, конечно, единомышленник. Это тот человек, с которым мы себя чувствуем как в безопасности. Ну, факт, мои дорогие. Смотрите, у вас еще совпадает ангел. Ангел-хранитель. Это как помощь высших сил, но и все же это тот важный человек, который нам, возможно, помогает. В принципе, когда ангел выпадает, это может как свидетельством быть удачных согласований. Или когда нас желают видеть, нас желают слышать. Тоже немаловажно, правда? И я бы даже добавила, смотрите, у вас еще совпадает книга. Книга в нашем пасьянсе – это, как работа. У кого-то работа, а у кого-то, возможно, согласование в конторах, каких-то офисах, инстанциях. Конечно, для кого-то период изучения, обучения, я такого тоже не исключаю. Но, в принципе, даже вот такой доброжелатель может именно как, по работе. Я должна сказать, если мы так возьмем планетарные аспекты во внимание, то это время вашей карьеры. Более того, смотрите, еще какая-то радость, поэтому со дня на день что-то приятное спешит на ваш порог, мы говорим, какие-то добрые события идут в вашу жизнь. И хорошее настроение тоже. Смотрите, если мы соединим, тут у нас получается совпадает код. Мы именно можем соединить второй ряд. Код – это флирт, кстати, у кого-то может быть знакомство, у кого-то может быть как новые люди в вашей жизни, которые приносят вам какие-то, такие положительные эмоции. Хотя вот по идее, если мы, можем вообще сложить так, но мы не можем положить эту карту сюда, да, мы должны как будто перевернуть вот так эту карту. Но есть такой момент, что если бы мы положили сюда, у нас, возможно, совпала бы маска. Маска, это я как вариант просто, потому что, по сути, по правилам разложения этого пасьянса это не совпадает. Но кто знает, может быть, кому-то важно услышать эту подсказку, потому что не все так одинаково. Может быть, и есть люди, которые, да, тут как будто за вас, но всегда маска – это персона, которая себя скрывает. Может быть, и позиционирует что-то доброе, хорошее, через отношение к вам или, что-то вам говорит такое, знаете, как лесть, например. Почему нет? Очень даже похоже на маску, но не все так однозначно. Просто примите это к сведению. У вас шикарный, правда, пасьянс, добрые события, вот буквально от начала до конца, которые идут в вашу жизнь. Причем вот смотрю, есть ли тут какие-то подвохи, нет, вот по какой-то причине, смотрите, у вас месяц, луна. Это наши сомнения, это наши где-то глубинно-личностные переживания. Но, в принципе, я это допускаю. Почему? А потому что у нас до конца октября почти, да, энергия Плутона, пусть там до 16-го ретроградность идет октября,
Но вот если мы говорим о личностной трансформации, как система ценностей меняется, вот есть какие-то вопросы, которые лев никому не расскажет, но, может быть, это вы будете оценивать свое окружение, кому вы можете доверять, как будто разделять, да, или время задуматься как раз об этом. Ну, а кто не попадет именно в эту общность людей, да, которые подлежат вашему доверию. Ладно, пойдем с вами дальше и зададим важный вопрос. Что скрывает будущее? Какие тайны? Что изменит ваши планы? Возможно, какая-то тайна и откроется. Что вас будет радовать? Что вам будет помогать? В чем ваша сила? Ну и понятно, к чему же это все идет, что будет продолжаться, к чему львам приготовиться. Может быть, это не буквально вот в ближайшие дни, а это так, несколько поотдаль. И что ждет львов со дня на день в личной жизни? Что ждет со дня на день по финансам? Ну и, соответственно, в ваших делах, в важных встречах, контакты, документы, контракты, ваши достижения. Что ждет льва? Вот давайте будем узнавать, что же там изменит ваши планы и, возможно, будет как сюрприз. Король жезлов. Но это тут и вы сами можете какую-то задумку свою осуществить. Более того, карта харизматичного лидера, кстати, энергии ваши. Здесь может поступить кому-то предложение по работе. Кто-то из вас именно может подняться чуточку выше, или вы примете такое решение, я строю карьеру. Здесь не важно, что у нас король, мы не расцениваем карту по полу. Здесь может быть как и контакт с вышестоящей какой-то персоной, с каким-то руководителем. Или когда для вас, мои дорогие, когда вы будете меньше работать, а больше руководить. Вот у кого-то именно так и может проиграться. И это несколько меняет планы. Может быть, какие-то перемены на вашей работе по месту службы, а для кого-то это как вторичный доход, вторичный заработок. Это тот инсайт, который, ну, как вдруг. Ну, может быть, это и не вдруг, вы уже что-то обдумывали прежде, да? А тут вы к чему-то приступите, начнете что-то изучать. Так что же изменит ваши планы? Что скрывает будущее? Тут какой-то человек, возможно, который вам предложение, вот опять же ретро-Плутон, нам будет сейчас до середины, как минимум, октября возвращать те истории, которые, может быть, были как обещанные. Говорят, обещанного 3 года ждут. Ну, тут не совсем про 3 года, но ведь это может быть та история, которая, допустим, она была озвучена в начале 2026 или она была озвучена в конце 2025 года, а потом все встало на паузу. И вот здесь, скорее всего, точно, будет у вас какой-то выбор. Вот выбор, я тут больше вижу это с вашими делами, это с вашим прогрессом. И вы можете, вот главное не отказаться. И с другой-то стороны, аркан повешенный всегда говорит о мере ответственности. Не взять на себя больше, может быть, или не попасть в зависимую какую-то ситуацию, да, будьте внимательны, подписывая документы. Вот правда, для кого-то вот эта маска, ну, наверное, не верь всему, что ты слышишь. Возьми, перепроверь, лев. Как будто что-то нужно доизучить. Но ведь очень часто пажи Пентаклей, а, кстати, паж Пентаклей в некоторых колодах прилежный ученик. То есть вот именно мы чему-то учимся. Но я тут допускаю, что изучение какой-то темы, дабы, ну, больше или четче определиться с чем-то. А может быть, это у кого-то из вас история любви, может быть, на работе, может быть, я такого тоже не исключаю. Для вас общение, в принципе, коммуникация, ну, это, наверное, как венец вашего, может быть, труда или ваших возможностей. То есть через коммуникацию к вам приходят люди. Почему будет очень правильно выстраивать отношения? Себя, может быть, как-то вот позиционировать в коллективе, в обществе. Тут роль льва в обществе, хочется сказать. Двойка кубков, конечно, взаимодействие. Безусловно, это вот тот лебедь, и я где-то могу допустить, что какой-то проект, может быть, даже для кого-то из вас, это семейный проект, когда вы будете, вот возьмете на себя лидерство, когда именно у вас какая-то идея зародится, возможно, и у человека, или какое-то совместное обсуждение. Но, видимо, договариваться, нам говорят, придется. И это, знаете, как какая-то все же я больше вижу, да, какие тайны скрывают.
Вот то, что было у вас, как я по срокам уже назвала, конец 25-го, начало 26-го, вот какая-то тема, как появляется вновь. Ладно, вот мы давайте узнаем, а что вас будет радовать, в чем ваша сила? А вот по части контактов с людьми авторитетными, а может быть, кстати, авторитарными, потому что все-таки аркан император – это символ власти. Это символ организации, имеется в виду конкретная контора, учреждение. У вас тоже в пасьянсе выпадало, но ведь это ваша власть. Это вы, императорские качества. Тут будет очень важно, с учетом всего того, что выпало нам в предыдущей позиции, не давить авторитетом, а как-то правильно провзаимодействовать. Пока у нас еще не все однозначно. И где-то по Плутону нас Плутон призывает, правда, не торопиться. Вот, может быть, карта повешенного для вас означает «подожди, Лев». Вот я вас хочу пригласить на свой сайт. Я опубликовала статью «Ретро-Плутон. Как он изменит нашу жизнь». Прочитайте. Я так думаю, что подсказки у вас какие-то будут. Так вот, по ретро-Плутону это не про скорость, это не про спешку. Вот те вопросы, которые в мае у нас, как, знаете, завуалированы, или словно в дымке, в пелене, нам еще непонятны, то до середины октября, до конца октября, поверьте, вы их шаг за шагом проясните. Здесь имеет значение искренность, честность, глубина, как и честность, искренность с самим собой, так и, может быть, как я говорила, перепроверять, чьи помыслы чисты, а чьи манипуляция. Вот, видимо, этот момент есть. Потому что вы как выравниваете свои позиции, я больше вижу. Это может быть по документам, это вопросы, безусловно, вашего статуса от начала до конца. У кого-то это может быть, я допускаю, статусы через личную жизнь. Почему нет? Но больше это вот ваша позиция, опять же, в обществе. Это выход где-то на авансцену. Не торопитесь, это вас будет радовать. Шаг за шагом вы как укрепляете свою базу, да, как и материальную, так и базу возможностей, и отстраиваете новое качество жизни. Но я также не исключаю для кого-то знакомство с очень важным человеком. И не обязательно тут прямо любовь, и мы пошли под венец. Нет, это может быть та персона, которая через работу каким-то образом вам будет полезна. Но я и не исключаю, что и вы будете полезны, то есть взаимное сотрудничество. Вот этот ангел говорит о том, что влиятельные люди могут приходить в вашу жизнь. Будьте внимательны, мои дорогие львы. Итак, а что же будет продолжаться, к чему приготовиться? Ну вот, может быть, карта немножко и говорит, ты тут продумывай некоторые ориентиры, продумывай, может быть, и запасные аэродромы, кстати. Но я так условно, надеюсь, вы понимаете мой сленг. Ведь это всегда как бы готовность отступить полшага назад, если мы видим, что там, ну, с прогрессом не идет. Отступить полшага назад, что-то переосмыслить. Всегда ведь это сама по себе карта тайн. Причем чаще это те тайны, которые вы сами можете скрывать. Вы где-то и карта говорит, молчание – это золото. Потому что я добавляю от себя, счастье и удача любят тишину. Вот согласитесь, если мы что-то сказали, о чем-то проболтались одному, так и знай, будут знать все. И когда люди мусолят какую-то важную тему для нас, которая идет, может быть, от души, именно мы хотим что-то осуществить. Но когда вот или кости перемывают, или это как, знаете, основа для того, чтобы о вас поговорить за вашей спиной, вот не поддавайте повода. Вот это будет продолжаться. Как минимум, ну, скажем так, до конца мая. Вы правда, может быть, постепенно еще где-то с заходом на апрель вы такие перерокировки будете проводить и где-то расчищать свое окружение. Поверьте, вы можете изменить мнение о многих людях. Будут продолжаться раскрытие каких-то тайн. Вот к этому тоже будьте готовы. Итак, по сферам жизни давайте узнаем, что ждет львов со дня на день в ближайшее время, в ближайшие дни. Личная жизнь, любовь, семья. Ну, как замечательно. Девятка кубков. Хотя, конечно, иногда называю карту картой эгоиста. И пусть это не в этой колоде, но в классических колодах Таро
Конечно, это больше про деньги, мои дорогие, как ни странно. Поэтому, может быть, у вас решается какая-то финансовая тема, которая касается вашей семьи. Я также не исключаю, что если вы человек семейный или в паре, это как деньги вашего партнера. Или такое вполне вероятно и по планетарным транзитам тоже. Или как какая-то взаимопомощь. Но тут может быть и ваш статус, он тоже меняется. Где-то вот этот элемент, да, как эгоизма, почему я о нем сказала. Потому что для многих из вас, для тех, кто один или одна, вы можете с головой уйти в работу. Но у нас все есть. И вот прежние колоды, первые, да, которые более классические, там у нас изображен человек, который среди богатства расположен. Или вот эти 9 кубков, они как будто сверкают золотом, да, дорогие одежды. А вот фон всегда такой темный, мрачный. То есть показывают нам карты именно об одиночестве. Поэтому для кого-то из вас не остаться в одиночестве, потому что именно теперь у вас открываются возможности важного знакомства. Ну, это так. Карта вот именно в этой колоде об этом не говорит. В этой колоде мы остаемся довольны. В этой колоде мы решаем как раз финансовые вопросы, проблемы. Мы остаемся, знаете, ну, в каком-то таком состоянии оптимистичного духа, хочется сказать-то точно, но где-то не оплошать. Нулевой аркан. А для кого-то из вас это новое знакомство. Ну вот правда, мои дорогие. Позвольте себе, может быть, расширить географию вашей судьбы, а может быть и историю. Для кого-то вот именно выйти из одиночества. Может быть, решиться, да, что был раньше в сольном варианте или была, а теперь себе сказать, а почему бы и нет? Дай-ка я впущу, позволю новым людям войти в вашу жизнь. Но для тех, кто семейный, здесь может прийти какая-то новость, все-таки нулевой аркан, или могут меняться некоторые позиции, может быть, в вашем ближайшем окружении, позиции в жизни людей. Сейчас у нас тот период, когда каждый именно своим благополучием занят. Но мало того, вот эта трансформация по Плутону, она тоже каждому из нас абсолютно возвращает какую-то сферу жизни. Поэтому для людей семейных здесь, может быть, знаете, у вас-то сейчас очень такой благодатно-благополучный период жизни. Но, может быть, проблемы вашего партнера или связанные, может быть, с вашими родственниками. Тем не менее, семерка жезлов говорит, не торопись ты ли включаться в какие-то вопросы, а рядом нулевой аркан. Может быть, где-то промах как раз и будет заключен в том, что, Лев, а вы таковы являетесь, вы стараетесь всем откликаться. Вас, по крайней мере, многих из вас, чужая боль цепляет, ну, как за душу. И вы искренне, и, кстати, многие могут это знать, скажи-ка ты Льву, и он прямо там в доску расшибется. Ну, для него свои какие-то принципы, помощь кому-то, это очень важно. Вот где-то сыграв на вашем благородстве, честолюбие, все-таки карта однозначно говорит, тут есть какие-то дела, вопросы, лишние персонажи, которые тебя могут как втягивать во что-то. Или, может быть, уговаривать. А тебе, как силы не равны по этой карте, нужно отступить и правда что-то перепроверить. Не торопиться одним словом в чем-то участвовать. Это вас сохраняет. И где-то ваши финансы, ваше положение, ваш статус от какой-то ошибки или опрометчивого шага. Но в принципе я тут вижу новый жизненный этап, что тоже соответствует всем планетарным транзитам. У нас же еще Уран в Близнецах, поэтому многое меняется. Деньги, финансы. Ну, карта жадины. Сохраняем денежки, да, как этот человек. На всякий случай, да, так для надежности. Сложил сундучок, дай-ка придавлю своим весом. И вот, кстати, вот все то, что я только что сказала, да, по поводу финансов. Тут ведь может быть такая ситуация, обращаются одолжи. Хоть карты и не говорят, что мы кому-то что-то одолжаем. Но вот нулевой аркан он заставляет задуматься, потому что мы ведь все разные. Здесь как бы вот именно на аккумуляцию, на сохранение больше дает совет. У тебя деньги есть, да. У тебя сейчас как-то все стабильно ровно. Но ты должен продумать, Лев, свою траекторию на последующее время. Может быть, потом эти деньги понадобятся тебе. Но вот я тут вижу, посмотрите, да, тут какая-то история будет перемежаться с личной жизнью.
Но вообще, рядом у нас карта королева кубков. Может быть, это и какой-то вопрос в жизни вашего близкого человека тоже решается, а вполне возможно, ну, какие-то добрые вести, да, вот как через партнера, через финансовую его историю укрепляют ваше положение. Ну, стабильно тут все по деньгам, по крайней мере, со дня на день. Давайте узнаем, а что же по части ваших достижений, по делам, документам, важным контактам. Ух ты! Опять же, где-то нам говорят, может быть, как финансовая тема в центре ваших интересов, но не только, все-таки пентакли. Но иногда это материализм, конечно. Поэтому это могут быть важные документы, заключение каких-то, да, вот мы эти спрашивали, документы, работа, согласование, контакты. Вот вы, правда, можете подписать, вот кто-то, например, рабочий контракт, кто-то брачный контракт, кто-то будет просто рассматривать. Кто-то получит важный документ, может быть, который пытался получить в предыдущее время. Может быть, это и какой-то сертификат. Ведь это, знаете, та возможность, которая нам идет в руки. И нам нужно с этим, опять же, правильно провзаимодействовать. То есть действие предполагается по этой карте. И вы, кстати, будете о чем-то думать. А вот странно, карта искаженного восприятия. Не пытайтесь, знаете, думать с тех позиций, как думали прежде. Здесь очень важно сломать какой-то шаблон. Может быть, и есть какие-то задачи, которые были прежде. Возможно, есть и сомнения. Здесь может быть возврат, как я уже говорила, к каким-то прежним вопросам. Но к этому времени уже лев никому не верит. Вот я такого не исключаю. Потому что прежде была какая-то не очень красивая ситуация. Ну а что это значит для вас в ближайшие дни? Нет. Вот вы смотрите, тут, может быть, придется с кем-то как помириться. Или установить дипломатию. Назовем это так вот в целом. А почему? А для вашего блага. Карта мир. Нет ничего невозможного. Когда у вас, знаете, как альфа и омега. Альфа – начало. И омега – какой-то, знаете, итог. Причем тот итог, как я уже много раз сказала, вас именно это радует. Открывает как новый цикл вашей жизни. Новые интересы, новые возможности. И, безусловно, пусть вокруг воцарится мир, так и хочется сказать. Да, но, может быть, и вы, мои дорогие львы, вокруг себя можете сплотить именно в ближайшие дни группу единомышленников. Или некоторые параллели по некоторым персонажам тоже провести. От всего этого у вас как будто новое качество жизни, которое, может быть, в первых шагах только начинает выстраиваться. Ну вот и не торопитесь, у нас еще как минимум до конца октября есть время. Перекладывайте на себя, мои дорогие, а я благодарю вас за ваши искренние комментарии, за то, что вы смотрите мои видео, за вашу помощь и поддержку моего творчества. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте публикации на моем сайте, подписывайтесь на мой телеграм-канал, ссылки в описании под видео. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.